Якщо не помиляюсь, свою задумку створити музичну виставу на сюжет фільму Весна на Зарічній вулиці директор театру Валентин Слонов озвучив ще років п'ять тому. Але скоро казка мовиться, та не скоро діло робиться. І лише в квітні 2006-го весна, а точніше Любов на зарічній вулиці, завирувала на сцені академічного музично-драматичного театру імені Магара. в давню истории любові башкатубатого стол і и молодой заслужений заслуженный мистецтв України украины виталий днес здесь взята только одна -то сюжетная линия любви основных героев это мы как бы фильм не ставим но тем не менее очень хотелось привнести вот дух вот того времени который выражен был в каких какой-то песенной культуре 50-х, 60-х годов, причем таких хитов, скажем так, с современным языком, говорит 50 -х. Ну вы же видите, я для вас что хотите сделаю. Мертвый приду, если надо. Только вот я такой, рабочий, работяга. Ну такой есть, такими буду. Хотите за такого пойти? Якщо майстерности, досвиду и творчей фантазии Виталия Денисенко подвладны будь який жанр и сценичные формы, то для молодых виконавців головних ролей Світлани Вавиловой і Вадима Васильева «Любов на Зарічній вулиці» – перша серйозна робота.